сегодняшняя новость. В Перми акция, экологические активисты запустили «Спасти рядовую Барби». Они собирают игрушки старые Барби, чтобы их не выкидывали дочки, которые уже подросли, передают их нуждающимся детям, у которых этих Барби нет. А в Москве фонд «Второе дыхание» сделал Барби моделями апсайкл коллекции, чтобы привлечь внимание к теме осознанного потребления. Гражданский активизм, по мнению председателя Комитета Госдумы по молодежной политике Артема Метелева, одно из необходимых направлений, помогающих сберечь окружающий мир. Накануне он прилетел на Камчатку на Всероссийский молодежный форум «Экосистема. Заповедный край». Масштабное событие, которое проходит на полуострове во второй раз, открыла пленарная сессия «Первозданная природа России. Сохраняем вместе». Для нас это больше, чем форум. Мы хотим, чтобы обсуждение, дискуссии, выработка каких-то предложений дополнялись делом. И у вас такая возможность будет в течение мероприятий. Вы все сможете деятельно поучаствовать в развитии Камчатки, в создании проектов по сохранению природы. Организаторы предполагают, что участники не остановятся на воплощении идей, рожденных на форуме. В перспективе Камчатка станет площадкой, готовой круглогодично объединять активистов в сфере экологии. Создание инфраструктуры для этого уже началось. Чтобы весь год вместе с нашими партнерами, с федеральными органами власти, нашими корпоративными друзьями, мы наполняли мероприятиями, посвященными дикой первозданной природе и ее сохранению. Поэтому это пространство будет открыто и для вас, и это пространство создается для вас. От того, каким вы его наполните, и будет в конечном счете зависеть то, насколько активно оно будет развиваться в дальнейшем. На пленарной сессии неоднократно подчеркнули, что Камчатка – это одно из самых подходящих территорий для обсуждения проблем экологии и поиска идей для сохранения природного разнообразия страны. Камчатка – это уникальная живая лаборатория биологического разнообразия. Нигде в мире вы не найдете такой уникальной возможности для молодых ученых, для вас, для того, чтобы одновременно исследовать реки и океаны, вулканы и недра, рекреационные ресурсы, горячие источники. И, конечно, вот такое сосредоточение всего, что могла бы дать природа человеку для того, чтобы умно исследовать новые перспективы и возможности, наверное, нет нигде в мире. Эксперты и участники обсудили проекты, которые удалось реализовать за прошедший год, и обозначили планы на ближайшее время. На форуме будут анализировать проблемы экологического состояния России и разрабатывать предложения по его улучшению. Мне кажется, первый тезис, который над чем нам стоит работать, это повышать экологическую грамотность подростков и детей. Именно поэтому, наверное, у нас и здесь на форуме присутствуют ребята с российского движения детей и молодежи, и поэтому в том числе президент поддержал создание юнацкого движения. Это повышать у них экологическую грамотность и ответственность за территорию. Напомним, Всероссийский молодежный форум «Экосистема. Заповедный край» проходит на Камчатке во второй раз. Участие принимают 450 молодых людей в возрасте от 14 до 35 лет из всех регионов России.